Поэтому мы продолжаем вчерашнюю проповедь и рады, что все здесь, чтобы принимать то, что Бог говорит нам. От Римлянам 8:28 здесь написано очень известное местописание наше. Дух Божий, мы благодарим Тебя, что Ты учишь нас сегодня. Проговори нам, Господь, во имя Иисуса Христа. Аминь. И мы знаем, что любящим Бога и призванным по Его изволению все содействует ко благу. Любящий Бога и призванным по Его изволению все содействует ко благу. Почему Бог нам говорит это? Это местописание, сильнейшее местописание и сильнейшая подсказка для всех нас от Бога, чтобы мы знали и поняли, что, вы слышите меня? Что важно, не то, что с нами происходит, а как мы готовы реагировать на него, или как мы реагируем на него. То, что важно, не то, что с тобой происходит, а как ты реагируешь на нее, на происходящего. Так что факт, что есть отношение твоего сердца, твое отношение происходящего важнее факта. Ваши отношения важнее факта. Если вы поймете это как руководителя, вы можете быть руководителем без слез. Или как лидер группы, вы можете быть как лидером без слез. Что это значит? Это значит, когда вы приходите, допустим, на работу или в домашнюю группу, извините, сейчас Господь исцеляет женщины, у кого яичника проблема. Будьте исцелены во имя Иисуса. У вас киста какая-то, кисты маленькие. Будьте исцелены именем Иисуса. Когда вы приходите, допустим, на домашнюю группу или в церковь, как пастыря, и вы видите, что все не так. Бог так хочет, чтобы мы были благословенные Божьим, обогащает и печаль с собой не приносит. Когда вы знаете, что ваше отношение к происходящему важнее, чем сам факт происходящего, тогда вы можете всегда знать, что трагедия произошла, но важно, чтобы я с этого не сделал трагедии. Важно не то, что произошло, а как ты реагируешь на нее. Многие люди стали пасторами большими и успешными, бизнесменами успешными, или кто-нибудь успешный человек в жизни, но они вовсе не успешны в своих здоровьях и в своей жизни вообще. Вы знаете почему? Потому что все то, что происходит вокруг себя, они это воспринимают как трагедию. Они реагируют на это плохо. Они не умеют реагировать. Они не знают истины этого слова. Поэтому Бог нам пишет это местописание к Римлянам 8:28. Что успокойся, дорогой. Все бывает. Но мы, как верующие, должны уметь правильное разумение. Разумение и твое отношение к жизни. Твое разумение Бога. Твое разумение Слова Божие, ваше разумение Слова Божие, что Слово Божие говорит, определяет ваши реакции, определяет ваши отношения к происходящему. Поэтому Слово Божие берет очень много времени, чтобы говорить нам, какое или какие должны быть наши отношения как христиане. Поэтому, допустим, одно местописание я только взял сегодня. Все содействует ко благу для всех любящих Бога и призванных по Его изволению. Я верующий, я люблю Бога. Какая бы трагедия ни произошло, что бы со мной ни произошло, что бы ни развалилось в церкви, что бы ни развалилось в фирме, что бы ни развалилось вокруг меня, Бог мне обещает одно, что Он превратит все плохое на добро, на благо мне, если я только могу правильное отношение держать в себе.
Если я могу просто поверить ему, что он не лжец, что он не обманщик, что то, что он сказал, он сделает. Все содействует, все содействует. Причем содействует ко благу. Может быть, произошло непоправимо. Ну, непоправимо. Как может быть ко благу, когда моя жена заболела, допустим, или когда мой муж умер, или когда мой ребенок умер? Как это тут не расстраиваться? Как это тут не быть трагедией? Как тут не хватит, как тут, не логично все. Поэтому я верующий. Я знаю, что Бог больше меня. Бог больше меня. То, что я не могу делать своими силами, то, что я не понимаю своей головой, Бог знает, как поставить это порядок. Бог больше меня. Бог сильнее моего обстоятельства. Бог сильнее моей трагедии. Бог сильнее моей проблемы. Я верующий в Него. Он меня обещал. Что если я живу по Его слову, Он говорит, поверь мне, все происходящее с тобою, я в силе, я в состоянии сделать так, чтобы все сработало на тебе пользу, а не на зло. Поэтому я верю Ему. Я прихожу к Нему, я говорю, Господь, я верю Тебе. Не моим обстоятельствам, не то, что со мной произошло. Ты сказал, любящим Тебе, призваны по Твоему изволению и по Твоей деле. Кто работает на Тебе, что это значит? Это значит, кто любит Бога и тот, кто служит Ему. Кто любит Бога и тот, кто ищет Божьей цели. Кто ищет Бога и тот, кто хочет прославить Его царство. Кто любит Бога и тот, кто живет для Него. Потому что не для всех это работает. Но если ты любишь Бога, два условия. И ты живешь, чтобы прославить Его имя, чтобы прославилось Его, чтобы распространило Его царство. Бог говорит, делай все правильно. Но все бывает в жизни. Заболел человек или налоговые налетели, допустим, или что еще бывает у бизнесмена. Подскажите, что-нибудь бывает. Катастрофа что-то там было. Авария какая-то. Доллар спрыгнул или что-то такое. Или в России, что там было 3 года назад. Обвал в России, допустим. Россияне, что скажите, что у вас там? Кризис. Черный вторник какой-то появится, допустим. Я говорю, черный вторник. Это название, да? Все бывает. Потому что не все ты всегда можешь контролировать. Поймите, мы живем в реальном мире. Не все под нашей силой конкретно. Не все под нашим непосредственным контролем. Все бывает. Или закон выйдет сумасшедший какой-то, да? Или постановление какое-то ужасное, допустим. Или, ну что хочешь? Бог говорит, успокойся. Самое главное в жизни не то, что произошло. Я заинтересован в твоем характере, в твоем отношении. Я заинтересован в том, как ты реагируешь на происходящего. Да, произошло непоправимое, ужасное. Но ты успокойся сначала. Не начни проклинать все направо-налево. Пускай кастрюли стоят на месте. И тарелки тоже. Потому что сейчас они летают. Причина многих разводов не потому, что непоправимое случилось, а потому что то, что случилось, не воспринимается адекватно у той или иной. Поэтому Бог заботится об этом. Очень много внимания, очень много раз, очень много места Писания вы найдете в Библии, где Бог именно пытается нам это сказать. Что держи себя в руках. Но ты же веришь в меня, ты же знаешь меня.
Даже если уже произошло, ну что поделаешь, ну уже произошло. Зачем себе еще себе подорвать здоровье там, или отношения подорвать с людьми, или полагайся на меня. Я-то есть у тебя. Я-то всемогущий вообще-то. Ты думаешь, что непоправимо, но я-то всемогущий вообще-то. Поэтому все содействует. И Бог дал нам принцип. Поверьте мне, я знаю, Бог говорит, у меня законы такие, у меня весь мир так устроен, что все обязательно в конечном итоге будет содействовать тем, которые любят меня и которые служат меня. Все в конечном итоге, все будет работать на вас. И в конечном итоге, какое бы ни произошло с вами, событие, она будет направлена мною так, чтобы она все равно стала положительным событием для вас. Но это при правильной реакции вашей. При правильном вашем отношении к этому происходящему. Запомните это местописание. Римлянам 8:28. Еще раз прочитаем. Итак, знаем, что любящим Бога, призванным по Его изволению, все плохое и хорошее, все содействует ко благу. Поэтому как руководитель, особенно это проблема руководителей. Знаете, вы не представляете, сколько раз я приходил в офис, или я дал какое-то задание секретарю или администрации, делайте что-то, и я потом обнаруживаю, вообще близко не делали то, что я просил. Хочется размахать, хочется руковать и разбираться. Но слава Богу за Библию. Вдруг вспоминаешь. Я понял. А потом проходят недели и говорят, слава Богу, что я не сорвался вообще-то. Может быть, так надо и было вообще. Бог меня учит что-то. Бог людей что-то учит. Или Бог все это превратил, что-то, и что Бог еще лучше стало. То есть, по-разному бывает. Давайте доверимся Богу, что Он в силе, Он способен превратить любое происходящее с нами к лучшему. Не делайте трагедию из происходящего с вами вещей. Не делайте трагедию ни из чего. Умейте верой спокойно принимать и довериться Господу, что Он в силе исправлять некоторые вещи. Если я говорил вчера, что наша реакция и наши отношения на жизнь важнее, чем то, что с нами произошло, я сказал, твое отношение к жизни важнее, чем твоего прошлого. Если твое отношение к прошлому определяет то, что с тобой произойдет. Не то, что, допустим, ты родился без матери или без папы. Если ты будешь в этом сидеть, я родился без папы, без мамы, поэтому я стану бомжей, давай, пожалуйста. Но если ты говоришь, что я родился без мамы, без папы, но слава Богу, я родился вообще, я-то есть, самое главное. Ты тогда можешь идти и жить на завтра. Если ты скажешь, вот со мной меня обманывали, значит. Всех обманывали. Но потому что тебя обманывали, ты уже говоришь, все, я уже всех не буду ненавидеть оттуда. Есть некоторые люди, которые просто злые на весь мир. Злые на весь... Попробуйте идти по метро или по трамваю. Что она злая конкретно. Почему? Потому что кто-то когда-то их обижал. Потому что кто-то когда-то с ними плохо поступили. И они думают, что они должны тоже наготове всегда. Дай мне, я тебе дальше сейчас дам. Успокойся. С собой это произошло хорошо. Но, слава Богу, что это не заделало мое сердце. Вы мне делали плохо, самое главное, чтобы я не делал вам плохо. Я держу мое сердце правильно. Я свободен.
Zabira betom. Slava Bogu. Siako bivai. Slava Bogu. Sio sadeswek blago. Sio sadeswek blago. Eta kluše mu sio. Ви успокоились, забили, продолжайте любить людей. Твои отношения важнее, чем происходящее с тобой. Допустим, на Украине говорят, нет денег. Ну, то есть, плохая, ну, бедная страна. А вот надо выехать в Америку, надо куда-то уехать. Это потому что у тебя такое отношение. Украина бедная страна, хорошо. Нету денег. Как ты смотришь на это? Если ты смотришь на деньги, как на проблему, они всегда принесут, у тебя всегда будет с ними проблема. Но если ты смотришь на деньги, как на то, чего не есть везде, ну, то, что не валяется, действительно, есть проблема с деньгами на Украине, есть, но деньги все равно, мои отношения, нету денег, но можно их достать. Нет денег, значит, у кого-то есть, значит, они как-то достали, значит, я тоже могу, я буду, значит. Твое отношение какое? Нельзя делать бизнес в Украине, хорошо, но кто-то это делает, у кого-то это получается. Значит, я верю Богу, Бог мне поможет, чтобы и у меня тоже получалось. Ваши отношения. Не проблема важна, а как я на ее реагирую. У меня была масса таких вопросов вчера, примеров, которые я приводил. Если все то, что я сказал, это правда, то на самом деле 90% происходящего с нами, 90% нашей жизни, 90% нашей жизни, это не то, что это не, наша жизнь, это результат 90% того, как мы среагировали на то или иное событие в протяжении жизни. Вот наша жизнь, твоя жизнь, моя жизнь, это не решает, это не среда решает твоя жизнь, это не атмосфера решает, сделала тебя такой, короче. Как это сказать? Доходит, не? Это не страна сделала тебя такой. Вот, я нищий, потому что Украина нищая. Это неправда. Это не, вот наша с вами семьи, наша жизнь, 90% это результат того, как мы реагировали на все события в протяжении нашей жизни. Всего лишь 10% определяет естественная обстановка или обстоятельства. Как ты родился, кто воспитание, страна, экономическая, все это. Внешние факторы всего лишь 10% определяет. То, кем ты стал, это решило всего лишь 10%. Но мы делаем вид, как будто вообще от нас ничего не зависит. За все, либо Кушма виновата, либо либо Компати виноват вообще-то. Либо Маруз вообще. Либо Кушма виноват, либо Маруз, короче. Один из двух. Либо коммунизм виноват, либо мои родители, которые были пьяницы. No big deal. Ну, видите как. Оправдание у меня, значит, есть, значит. Нет. Всего лишь 10% есть результат внешних факторов. Всего лишь 10% есть результат внешних факторов того, что, ну, может быть, воспитание, родители, там и так далее. На все это ты реагируешь. У тебя есть какая-то реакция. И ты решаешь. Вот твое отношение к этому происходящему, это то, кто ты есть. Вы понимаете меня, не? Да. 90% решает наши с вами отношения к действительности.
Так что твоя судьба в твоих руках. Не в руке правительства, нет. Если помогут, дай Бог. Но возможно, что они вообще не дойдут до тебя. Им некогда, короче. Поэтому строй свою жизнь самостоятельно, короче. Вот я не родился в богатой семье, вот почему я бедный. Ну, кто тебе сказал? Сказки рассказываешь. Анекдоты. В Америке я видел такую статистику. Там есть Fortune, журнал Fortune. Это как бы Fortune, это значит как богатство, как состояние, да? И там есть 500 самых богатых фирм, 500 самых богатых людей, 500 самых состоятельных, такие. Вот по этому журналу Fortune, you know it, yeah? You have Fortune, yeah. В этот журнал задавали вопрос все executives, то есть директоров и председателей правления и генеральных директоров. Всем задавали вопрос. Каким фактором больше всего вы переписываете ваш успех и состояние на сегодняшний день? И я говорю 90%. Но они, результат вот этих журналов, выяснили, что 94% говорят то, что, рассказывают ужас разные, нас кидали, бандиты наехали, разные трагедии с ними происходило в жизни. И все то, что выводило их всегда, это их отношения, как они среагировали, на... То есть, это все решало их отношение к жизни, их реакция к жизни. 94% решило их отношение к жизни. А всего лишь, получается, 6%, кому, допустим, родители оставили наследство, или внешняя сторона, или повезло где-то, или что-то, или связи где-то. То есть всего лишь 6%. 94% это то, как они сами себя повели в разных ситуациях жизни. Извините, прямо сейчас Господь показал мне, что носит исцелить человека, который находится в прединфарктном состоянии. Вот проблема в сердце, прямо сейчас. Проблема в сердце. Если это вы, положите одну руку на сердце и вторую руку к Богу. Господь может исцелить. Это проблема в сердце. Поэтому именем Иисуса, Дух живого Бога, зайди на этих людей. Я запрещаю эти проблемы в сердце. Гипертонии, я повелевал уйти прочь. Я постановил, чтобы все начали функционировать и действовать хорошо. Поправляться эти действия из работы этого сердца во имя Иисуса. Аминь. Так что это серьезное дело. Братья и сестры, украинцы, у нас классная страна. У нас получится в этой стране. Но другое дело, что мы не все будем жить в этой стране дальше. Не из-за того, что она плохая, а потому что многие просто уедут миссионерами. Но что тогда определяет мое отношение к жизни? Что мое определение решит? Что решает? Почему я реагирую так? Как я реагирую? Хорошо, я не хочу вот так реагировать, но я все равно так реагирую. Ответ один. То, что решает, какое у вас отношение к жизни, это ваше разумение в данном вопросе жизни.
Разумение твое определяет твои отношения к жизни. Кто был вчера, знает, что такое разумение. Я просто дам одно определение, потому что я сейчас говорю цели о разумении вчера. Разумение – это совокупность накопленной информации и знаний. Совокупность не просто знаний накопленной, но та часть того накопленной информации и знания, которая внедрилась в тебе, переварена тобою, и которые стали диктовать и определять твои поступки, которые стали частью твоего характера. Как? Парадигма, да, которая стала парадигмой вашей. Ты знаешь, что парадигма, то это есть твое разумение. Поэтому Бог, ради разумения, Бог дал нам целую Библию, чтобы мы могли знать Божьи точки зрения на все вопросы и обстоятельства жизни. И чтобы мы не просто знали, но чтобы мы размышляли над этим словом, и чтобы мы слышали постоянно, не уходила из наших уст слова, чтобы она могла стать через размышления, через проповеди, через обсуждение, через чтение, чтобы это слово могло стать не просто знание, потому что незнание твое определяет твои поступки. Даже не вера, не то, во что ты веришь, не мало того, что ты веришь, не это определяет твои поступки. Твои поступки и отношения определяют только твое разумение о жизни. Какая из этой информации, какие из этих знаний, которые у тебя есть в сердце, в голове, какие из них стали te пропорtion через тебя, какие из них стали откровения, над которыми ты размышлял, которые стали внедрено в тебе. Вот это разумение называется. И это разумение уже определяет то, как ты реагируешь в том или ином мере, или в том или ином случае. Вы понимаете меня, нет? Поэтому, если вы хотите знать больше о разумении, как приобрести разумение, что такое разумение, прошлый год, какой месяц это там у нас был? Июнь месяц, 6 месяц, целый месяц я проповедовал о разумении. Можно взять целый проповедь месяц, но целый месяц проповеди. И вы можете понять, как вообще свою жизнь устроить через разумение. И вчера, тоже вчерашнюю проповедь, я еще очень чуть-чуть говорил об этом также. То есть наше разумение в жизни важно. Поэтому Слово Божье должно быть у нас. Допустим, когда Слово Божье говорит, все принимайте с радостью, то, что мы читали, к Римлянам 8:28, как там написано еще. Все содействует ко благу всем призванным и любящим Бога. То есть мы знаем, что если это слово, не просто я буду слышать однажды, много из вас вы слышали много раз, это место Писания, вы раньше читали много раз, но она в изобилии. Она не стала парадигмой, она не стала разумением. Но если вы возьмете этот стих, допустим, размышляйте об этом. Все содействует ко благу. Все, абсолютно. Любящий Бога и служащий Ему. И это дойдет до вас. Вы знаете это, вы верите в это, вы приняли это. Оно поселилось в вас. Тогда она уже определяет ваши поступки на будущее. Окей, давайте другое место Писания я вам дам. Иаков 1, 2 и 3 стихи. Иаков. Первая глава. Да вообще, с 1 по 3 стихи. Или по 4. Давайте по 4. Иаков, раб Бога, это помазанник тоже, пастор, как я, апостол, пишет. Иаков, его зовут Яков, раб Бога, Господа Иисуса Христа,
Он пишет 12 коленам верующие, евреи, которые находившимся в рассеянии. И тема его проповеди, его писания к ним была радоваться. Чтобы вы поняли, это первый стих. Были верующие, как мы сейчас веруем в Бога. И вы знаете, что случилось? На них налетало государство, власть Римской империи. Начали гнать, как бы мы сейчас же верующие, да? Как бы коммунизм когда был, вы помните? Они рассеяли все, разогнали все. И каждый вынужден убежать из города и опасаться, и видеть, как он может. И представляете себе, мы оставили квартиру, оставили имущество, потеряли работу, и вы скрываетесь. Какие-то беженцы, где они живут, там, лагеря какие-то, да, или пещерах. И представляете себе, это ужасная ситуация. Вы не знаете, где ваш сын, вы не знаете, где ваш муж, или вы не знаете, где ваша дочка, они тоже по другим направлениям расселись. Это ужасное положение. Извините, Бог кого-то исцеляет, у кого геморрой. Если это вы, у вас геморрой в зале, пожалуйста, потихонечку, не надо поднимать руку, просто ложите руку на себе и примите это верой. Будьте исцелены во имя Иисуса Христа. Будьте исцелены. Аминь. Вот. И вот таким людям, которые в России не были, как бы стали как мы говорим, беженцам, вот этим беженцам пишет апостол Яков. И пишет им письмо, и название его письма было такое: радуйтесь. Боже мой, нашел о чем писать. Вообще, уже эти апостолы перегнули палки, куда им еще гнать эти палки-то? Куда еще гнать? Куда еще гнать? После того, что с нами произошло. Ради вашей же веры. Ради вашей же проповеди. Ради вашего же Евангелия. Вы еще решили поиздеваться над нами. Да. Хотя бы чуть-чуть пожалел бы вначале. Сочувствовал бы. Да. Короче, апостолы лучше знали. Апостолы были, они знали мысли Бога. И они знали, что они делали. Они знали решение. Почему он пишет им радоваться? Потому что им апостолы знают, что то, что они находились сейчас и попали в рассеяние, в таком, неприятности, стали бомжами, беженцами буквально, да? И то, что потеряли дом, работу, то есть семьи расселись. Это трагедия на самом деле. Но они знали, что самое главное, это чтобы они это воспринимали правильно. Чтобы они это не воспринимали как трагедию. Самое главное, чтобы они имели правильное отношение. И поэтому он и пишет им это местописание, что ваши отношения на вашем положении, на ваше событие, которое с вами произошло, должно быть правильное, позитивное, одно только. И какое оно должно быть? Радоваться. Вот, вы должны радостью воспринимать эту трагедию, которая с вами случилась. Именно радостью. Почему? Потому что если ваши отношения будут правильно, если это будет отношение радости, то Бог найдет вам выход.
za эта ситуация закончится вам радостью. Поэтому название этого письма было «Радоваться». Потому что если вы порадуетесь, это покажет Бога покажет, что вы верите в Него. И что вы полагаетесь на Нем. И что то, что бы ни случилось с вами, вы знаете, что все равно Он выведет вас. И вашей радостью нету большего, нету лучшего доказательства, чтобы дошло до Бога, что вы полагаетесь на Него. И что действительно Он сделает, что Он обещал. И что эта ситуация действительно закончится хорошо для вас. И когда Он видит вашу радость, Он видит вашу веру также. И Он высвобождает свое избавление. Отношение на происходящее. Не факт главное. Моя реакция, мое отношение к происходящему факту. Радоваться рассеянным. Второй стих. С великой радостью посчитайте или принимайте, братья мои, когда впадаете в различные искушения или испытания. Вот таким образом. Даже не только в этом ситуации, что вы находитесь в рассеянии, даже дальше, в будущее, научитесь себя это делать. Научите себя вот так реагировать. Не только спокойно, но и слава Богу. Прославляя Бога. Благодаря Бога за все ситуации. Вот почему написано, что за все благодарите. Это отношение. 90% всего происходящего на этом жизни определяет, либо это будет разрушать вас. Наши отношения, что они делают? Наши отношения происходящему либо созидает нас и людей вокруг нас, либо созидает, подкрепляет, поднимает, либо это отношение наше уничтожает нас и людей вокруг нас. Вот, допустим, когда вы расстроились, если я, допустим, прихожу домой, моя босс, моя жена, приходит домой и видит меня расстроенный, то, что я уже расстроенный, в депрессии, я уже себе что-то умирает во мне. Когда у вас негативное, злое, плохое отношение, вы уничтожаете что-то в себе. Наши отношения делают две вещи. Либо они уничтожают что-то в нас или в других, либо она созидает что-то в нас и автоматически и в других. Вот, допустим, когда я в депрессии, и босс приходит, то мало того, что я уже уничтожу себе, но она никогда меня не видела в депрессии или в унынии. И если она увидит меня вот в один день в унынии, знаете, какой у нее шок вообще произойдет? Вообще, она, наверное, просто потеряет все настроение тут же. Вот почему вам, вы все знаете это, некоторым из вас нельзя бить. Вы знаете, что вы чувствуете, что есть некоторые люди, с кем нельзя побить, рядом которого нельзя бить больше, чем одного 5 минут. Если вы проведете с ними больше 5 минут, вы уходите оттуда в плохом настроении, короче. Просто это люди, которые из них просто излучается, может быть, не то от нашего разрушения. Но мы хотим приносить не разрушение, а созидание себе и другим. И что если разрушение идет от кого-то, это значит прежде всего они уже сумели себя подавлять внутри. Они уже себя разрушают внутри. Поэтому, когда я вижу плохих людей, и они злые на меня такие, вы знаете, я не обижаюсь на них, ни в коем случае. И я никак не реагирую на их отношение ко мне, как они ко мне относятся. Вы знаете почему? Потому что я знаю, что я счастлив, поэтому я даю счастье людям. Но что когда они дают зло и обиду и агрессию людям, это значит, что у них внутри они уже себя уничтожили внутри. Им несчастливо. То есть, от счастья никто не кричит на других. От счастья никто не разрушает других. Это значит, что они уже прежде разрушили себя внутри, поэтому они могут разрушать окружающих. То, что в нас внутри происходит, а потом выходит наружу.
Поэтому Иисус говорит нам, не воздавайте зло на зло. Потому что человек, который делает вам зло, он уже себя уничтожил прежде. Поэтому поймите их и воздайте добро, дайте за зло. Потому что у вас больше добро. Вашим добром покорите и уничтожите это зло в мире. Это тоже разумение. Поэтому, когда я знаю, что человек, который делает мне плохо, он плохой, да, понятно. Он мне делал плохо, это понятно тоже. Но то, что он мне делал плохо, это 1% того плохо, которое он себе уже сделал. Поэтому я не должен реагировать на то, что он мне делал плохо только что сейчас. Нет. А он себе уже до меня уничтожил себя полностью. Я должен наоборот помочь ему реабилитироваться. Это понятно? Или, я? Так что Иаков пишет то же самое, как Павел. И пишет им здесь: с великой радостью принимайте все искушения различные и испытания, которые придут к вам, зная, что испытание веры вашей производит терпение. То есть, если вы можете правильно воспринимать, ваши отношения будут правильно, будет всегда плод. Добрый плод для вас. Всякое испытание для вас — это плюс для вас, он говорит. Поэтому спокойно принимайте, потому что это производит что-то у вас. Всякое испытание, искушение, которое приходит вам, это значит, Бог допустил его с целью, чтобы до вас что-то дошло, чтобы вас что-то научить. И одно из первых вещей, что Господь хочет нас научить, когда Он допускает испытания в нашей жизни, это Он хочет научить нас терпению. И если это есть у вас разумение такое, не просто знание, потому что знание, если это знание, когда проблема приходит, вы забиваете вообще это знание. Но когда это разумение, реакции автоматические правильно выходят из вас, когда проблема приходит. А терпение пусть имеет совершенное действие, чтобы были вы безукоризненны и совершенны без всякого недостатка. То его работа Божия. Поэтому Бог тебе делает пользу. Поэтому радуйся. Бог хочет тебя делать совершенным, безукоризненным и без всякого недостатка. Вот почему радуйся. Еще одна причина, почему мы плохо реагируем на происходящее. Первая причина — это потому, что у нас такое разумение. Какое у нас разумение определяет наши реакции. Но еще, или отношения. Еще одно, то, что определяет наши отношения к другим, особенно когда это относится к людям, это то, что мы часто имеем предупрежденные ожидания, expectations, ожидания от другого человека. Мы думаем, допустим, он же пастор, он совершенный, значит. Он не может ошибаться. Он не может что-то делать неправильно. Он не может говорить неправильно. И потому что я имею вот такое отношение к нему, и может быть правильно, я думаю, но вдруг я обнаружил, что он не такой, как я думал. Или что он сделал что-то, которое я от него вообще не ожидал. Это не потому, что я отреагировал так, но потому, что я его так повесил. И потому, что от него я этого не ожидал. Это я сейчас вспоминаю в воскресенье прошлое, или четверг прошлое. Я сделал пастора Софии замечание, что она разговаривает в зале. Боже мой, мне пришлось потом оплакивать, чтобы извиниться после служения. Потому что она всегда такая веселая. А в тот день не узнаю ее. Я понял, что я все. Короче, погорячился. Я попал туда, короче. Не по тому месту. Допустим, может быть, она бы реагировала.
Нормально, если бы это от кого-то другого. Но это же пастор, да? Пастор должен понять. Сколько я так попадаюсь. Я постоянно на это попадаю, короче. Пастор ведь что-то так делал, который нужно делать. Слишком кричил много, я просто великий. Зачем он смеется так, а он же пастор. Короче, потому что мы не ожидаем от этих людей, потому что наши ожидания не соответствуют их поступкам, это часто приводит нас не однозначному реакции, не к однозначной реакции. То есть, поступки наши получаются не всегда адекватные, не к адекватной реакции, потому что мы не ожидаем. То есть, наши ожидания от людей всегда иногда выше, чем, или мы думаем, допустим, что если бы это был я бы так не поступил, допустим. Особенно в работе, особенно в бизнесе, особенно в служении, особенно в офисе. Мы всегда судим других, как мы бы поступили. И потому что другие не поступают, как мы бы в их место поступили, это всегда часто выводит нас из себя и заставляет нас иметь неправильные отношения. И реагировать не так, как Слово Божье говорит, не так, как даже мы знаем, что это правильно или неправильно. Но потому что наши ожидания от других не соответствуют тем, как мы думаем, что мы бы поступили. Это часто нас выводит. Но, друзья, я хочу, чтобы вы знали одно дело, что то, что должно определить ваши отношения, должно всегда быть одно. Не то, как другие поступают, не что произошло с вами или не произошло, не обстоятельства вокруг, не реакции других, всегда должна руководить вашими действиями ваше Божье разумение жизни. Одно критерия Бог дает нам, поэтому Он дал нам только Слово Божье. Его Слово, Его ведение, Его понимание, которое Он дает нам, Его учение, которое Он дает нам, единственная сила, единственная вещь, которую Он дает, на которой мы должны базировать свою жизнь. И это одно должно руководить и подсказывать нам, какие они должны быть основы наших отношений к жизни. Потому что если мы начинаем судить людей, допустим, потому как мы бы реагировали, то Бог так не судит людей. То есть мы будем очень много себе самих огорчать. Мы должны воспринимать людей такие, как они есть. И благодарить Господа за них все равно. И работать над ними, помогать им меняться и усовершенствоваться. Вы понимаете, не? А так, все мы можем прийти к такому месту в жизни, что все плохие, все. Кроме я, моя жена Босе и мой сын Фарес. Все правильно поступают, а остальные мир, все неправильно так делают. Почему мы начинаем так думать? Потому что мы воспринимаем их. А остальных мы хотим воспринимать остальных людей, как мы хотим воспринимать их, не как они есть. А Бог говорит нам, поэтому Он дал нам самую главную заповедь: возлюби меня, возлюби ближнего, как самого себя. То есть воспринимай ближнего, как он есть, как ты бы хотел, чтобы тебя воспринимали. Поэтому любовь есть самая большая заповедь в Библии. Так что не принимай людей, как ты бы поступал. Нет. Принимай их, как они есть. Просто люби их. Помоги им чувствовать себе, что они приняты, такие, как они есть. Помоги им устроить в них достоинство, чтобы они научили уважать себя и сделай их счастливыми. Поэтому я лично не обижаюсь на людей. Я
уже, наверное, 5 лет я не помню, когда я когда-то обиделся. Я уже просто молюсь Богу, чтобы и Он мне помогает каждый раз. Чтобы просто принимал всех, объятые сердца. Я никого, ни на кого не огорчался никогда в жизни. Если достается мне, я мощу и молюсь, и все проходит. Читаю слово, вспоминаю слово, истина Божья приходит, тьма уходит. Свет приходит, все, опускается. Это важно, тогда вы можете жить в мире и покое всегда. Любить всех и так классно жить. Где там написано, хорошо, мы тогда не будем это использовать. Я не помню, значит, не нужно на сегодня. Ваши отношения, я все равно мне придется вспоминать, я что-то не помню. Где там написано, как человек думает в сердце своем, такой он есть. Притчи 6:13, нет? Но вы должны помнить. Как мы должны помнить, когда вы сам пастор не помните? 23:7. Вы нашли? Притчи 23:7. Потому что каковы мысли в душе его, таков и он. Ешь и пей, говорит он тебе, а в сердце у него другой. А в сердце у него другой. Как человек, какие мысли у человека в душе, такие они. Поэтому, братья и сестры, посмотрите сюда. Не важно, что вы говорите. Очень часто мы можем говорить другое, мы можем говорить третье, потому что мы разумом, мы думаем, мы разрабатываем информацию и выдаем то, что люди, то, что мы хотим, чтобы люди слышали. Или то, что люди хотят от нас слышать. Но вы знаете, это лукавство. Но Бог все равно говорит такое. Послушайте сюда. Бог все равно говорит. Ты на самом деле создаешь впечатление, что ты одно, но на самом деле люди в конце концов воспринимают тебя какой, как ты есть. Какого мысли, именно по твоим мысли сердца, так они тебя воспринимают. Не так потому, что ты говоришь. Ты думаешь, что они не видно. Ты думаешь, что все дураки, никто не понимает. Никому не видно, но на самом деле все видно. Кто-то огорчился, Чего вы такие тихие? Значит, вы еще живете по тому принципу, получается. Не надо. Ребята знают, особенно духовные люди знают. Вообще всем понятно становится. Рано или поздно, то, что в комнате тайны делается, становится явным. Поэтому ты будешь воспринят рано или поздно. В конце концов, не так, как ты говоришь. Не так, как ты показываешь видом. Ты будешь воспринят людьми. Богом талантно он. И даже людьми. Вот какие мысли у тебя в сердце. Каковы мысли у него, таков он. И люди это увидят. Всем видно. И ты думаешь, что ты водишь людей между руками, или как мы говорим. По пальцам. Никого не возишь. Ты себе водишь по пальцам. Вокруг пальцем. Ты себе водишь вокруг пальцем. Никто с тобой не ходит туда. Так что, какие мысли у тебя в сердце, таков ты. А то, что люди молчат, это еще не значит, что они скупили твою ложь. И многие из нас, мы не знаем эту истину, что на самом деле мы есть не то, что мы говорим. Мы есть не то, что мы показываем. Мы есть
što me serce veri mi думаем. Поэтому важно, чтобы вы продолжали иметь разумение Божье, как в Библии написано. Ну, у кого там нет ручки? Я получил другое откровение, я хочу записать себе тут. Вот, предыстория. Итак, если вы думаете, напишите некоторые вещи, я хочу вам дать некоторые пункты. Первый пункт. Как вы думаете в сердце, такой, как вы есть. Если вы думаете, что вы порождены разумением, видите, почему Бог дает нам Библию? Чтобы у нас было правильное разумение. Чтобы мы думали правильно. Чтобы мысли в наши сердца были правильными. Первое. Если вы думаете, что я никакой, я никто, я ничего никогда не получится в жизни. Это ваши мысли. Может быть, вы даже никому не говорите вслух. Но вы все время в этом живете внутри себя. Ваша жизнь так будет складываться. Жизнь ваша будет соответствоваться тем мыслям, которые у вас внутри, в сердце. Поэтому есть некоторые люди из вас, которые у вас порнография постоянно мыслят. Порнография, вы держите. Вы будете однажды зависимы от порнографии, значит. Рано или поздно. Какие мысли в человеке, такой он станет, таким он станет. Если вы думаете, что вы поражены, я не нуждачный, все равно я знаю, что я упаду, значит вы так и упадете. Кто-то говорит, все равно я знаю, что я умру в 40 лет. Папа умер в 40 лет, дедушка умер в 40 лет, двоюродной папа умер или двоюродной кого? Брат умер 40 лет, двоюродной братья умер 40 лет. Ты думаешь так, что, может быть, ты и не говоришь. Каковы мысли в сердце, так твоя жизнь складывается. Мысли твое сердце, твоего сердца определяет твои поступки, твою жизнь. Определяет твоя жизнь, последствия твоей жизни. Второе, что вы должны запомнить. Если вы всегда или даже допускаете в вашей жизни, в ваших мыслях, что я не могу что-то делать, то у вас всегда так и будет в жизни. Много вещей не будут получаться просто. А другие идут, не будут получаться нормально. Но если наоборот, у вас мысли внутри себя будут такие, что у меня все всегда получится. Я знаю, что я решу этот вопрос. Любая проблема, которую у меня получится, я найду решение, я решу. У меня все получится. Это Библия, поэтому и Бог дано нам. Филиппийцам 4:13. Так и написано. Все могу в укрепляющем меня Христа Иисуса. Вы, верующие, должны иметь только один менталитет в этом направлении, разумение. Быть убежденным в этом. Я все могу. Бог это нам говорит. Все возможно верующему. Все, абсолютно все. У вас это должно стать разумение. Я все могу. Это не просто должно быть знание где-то. Она должна быть не только слова, вы видите, какие мысли у него внутри. Твоя жизнь внутри, ты так внутри себя думаешь, ты сам знаешь, внутри себя. Ты не просто говори, но внутри ты сам знаешь, что даже если бы открыли твое сердце, мы бы нашли это внутри, что ты всегда знаешь, что я могу решить все. Все меня пользуешься. Я знаю, что я всегда найду выходы. Тогда ты всегда будешь находить выходы в жизни. Какие мысли у тебя, такая твоя жизнь складывается. Какие мысли у человека, такая у него жизнь. Поэтому если вы говорите постоянно, что Украина такая проблема на Украине, Украина ничего не получится, Украина, я не знаю, наверное, у меня будет банкротство, наверное, и вы переживаете, у меня не будет чем кормить детей, я не знаю, у меня не будет чем кормить мужа.
Или мужену, то так и будет. Какие мысли у вас, так и происходит. Это опасный случай. Бог так поэтому дал нам Его Слово, чтобы мы были предупреждены об таких вещах. Имейте правильные мысли внутри, соответствующие Слово Божие. И тогда ваша жизнь придет в устройство. Следующее. Если вы на самом деле желаете иметь что-то, допустим, вы желаете успех, кто желает успеха здесь? Вы знаете почему? Вы все подняли руку, но не у всех у вас есть успех? Очень просто. Потому что вы все желаете. Я вам скажу, каждый человек под небом желает быть успешным. Но они какие-то внутри где-то, может быть, желают. Но поступками все это отрицают. Даже мысли у себе, у меня же все равно ничего не получится. Все равно у меня же нет связи. И денег нет. Ну, может быть, только если какой-то дядя хороший появится. Может быть, кто-то просто даст мне что-то. Вот, пока ты будешь так ждать, так и ты будешь дождешься жизни. Наоборот, ты должен не просто желание иметь, а мысли сохранить еще в сердце, что я буду успешным, 100%. Мне кажется иногда, слава Богу, что Бог меня спас, и что Он меня сделал проповедником, меня показал мое призвание. Но я сейчас думаю, я не хочу отвернуться ни направо, ни налево, но я думаю, если бы я занимался, это мои мысли такие. Ну, конечно, мир не воспринимает такие вещи. Вы думаете, что это гордость или это не скромно. Но это мои мысли такой, ну что поделаешь. Все равно я буду делать то, что Бог мне говорит делать. Но мои мысли всегда такое. Если бы я занимался, чем бы я не занимался бы. Если бы я выбрал любую другую профессию, наверное, у меня получилось все равно, на 100%. Может быть, я был бы несчастливым, да, может быть. Потому что человек становится счастливым только когда он находит свое призвание. Я бы не был счастливым, но у меня бы все равно бы получилось. Почему? Потому что какие мысли у человека, такой он, такая его жизнь складывается. Если вы верите, что если бы я был спортсменом, у меня бы получилось что-нибудь. Если бы я был бизнесменом, точно у меня бы получилось. Если бы я был политиком, точно что-то бы получилось. Если бы я был кто-то кем-то там, может быть, что-то получилось. То есть, это у вас такое побуждение, не вычеркните себя. Имейте, наоборот, позитивное положение о себе. Мысли такое, пускай будет у вас, что у вас получится, и тогда получится. Кто-то говорит, ну, мне уже 24 года, я еще не вышла замуж, никто не берет. Наверное, я уже старой деви будет. И ты начинаешь переживать об этом постоянно и думать об этом. Поэтому многие остаются старыми девами. Каковы мысли у него в сердце, так его жизнь складываешь. Исправьте это дело, друзья. Я знаю, что я выйду замуж. Мой муж ждет меня. Бог подбирает мне его человека. Так и будет. Ваши желания должны соответствовать вашим размышлениям, ваши мысли, вашей жизни. Жизнь вообще-то это следующее. Жизнь или в жизни больше всего везет или получается только у тех, которые знают, убеждены, верят в том, что у них получится. Каковы мысли у тебя, таков ты. Так что мы ответственны за наши отношения в жизни.
Me каждый ответственный за то, как мы реагируем на жизнь. И самое первое это ответственность. Откуда мы можем его найти? Ответственность взять Слово Божие. Понять, как он хочет, чтобы мы были. Как он хочет, чтобы мы думали. И начинать думать и жить соответственно Слову Божьему. Поэтому мы читаем Слово Божие не просто как традицию или религию, но чтобы созидать и творить свою жизнь. Вы понимаете меня? Я моих учеба, моих и расследований, и моих, однажды я натолкнулся на такие фразы. Я хочу вам выписать их. Я хочу читать вам. Или вы можете даже записать их. Я читаю книги, я изучаю вещи и книги. Я натолкнулся на такой мысли. Очень интересно. Я думаю, что вам полезно будет. Там написано такое, что пессимист это человек, который всегда жалуется на какую-то проблему. Всегда на что-то жалуется. Мы все это знаем, да? Но дальше. Оптимист это человек, кто постоянно ожидает улучшения к лучшему. Пессимист. Тоже неплохой, да? Тоже неплохо. Но победитель это человек, который создает свою погоду. Вы не поняли? Победитель это человек, который сам определяет, какие события должны быть, и как они должны быть, и какое у них должно быть настроение, счастье или радость, через благодаря реакции правильной и отношения. И отношения. Разве это не интересно? Победитель определяет свою погоду, температуру устанавливает, сам себе. Он не позволяет обстоятельствам это делать ему. Он не надеется как оптимист, что я верю, что будет что-то хорошее завтра. Он сам творит, чтобы стало хорошее. Он делает что-то, чтобы что-то стало хорошее. Он знает, что будет хорошее, и он идет творить хорошее. Потому что мы думаем, что оптимист уже хороший, уже хорошо. Нет, не будьте просто оптимистом. Станьте победителем. Человек, который не просто надеется на то, что будет хорошо. Он превратит, если неплохо, значит превращу, станет хорошее. Если нет, значит сделаю будет. Поэтому наши, те, которые работают со мной в офисе, они знают. Администрация и люди, которые лидеры, пасторы. Для меня нету, если вы хотите иметь со мной дело когда-то, да? Я вам поручаю что-то делать, то знаете уже заранее. Со мной нет таких разговоров, как нет или невозможно. Просто, если ты приходишь ко мне, я говорю, мы что-то должны делать, я говорю, что невозможно. Так, я просто, чтобы вы уже знали, что я вам просто выгону все равно оттуда. На все есть ответы. Не получается. Сделай что-нибудь, чтобы получилось. Отношение победителя. Разве не так? Выход всегда есть. Найдем его. Мы еще не нашли. Давайте отправимся на поиск. Но будет. Поэтому, когда я говорю о том, что у нас будет 5 миллионов верующих, членов в этой стране, люди думают, что он просто... Я даже читал интервью председателя комитета по делам религиозных. Они говорят, что неужели церкви эти начнут продолжать так расти, как они сейчас будут расти? Он говорит, нет, это процесс обстановится, когда, нет, так не может, как это, люди продолжают идти, не будет. Все равно все останутся православными, как они есть. Я говорю, молодец. Он не понял, что кто-то живет в этом городе, кто уже видит. Да. Все равно будет 5 миллионов членов церкви. Все равно будет. А верующий вообще будет больше, да.
Но просто член этой, я говорю, просто за эту церковь. Все равно будет. Неважно. Деньги есть, пока нету денег, проповедники хватает, пасторы хватает, не хватает. Это не ваша проблема. Я вижу, какие мысли у него, таков он. Я приехал сюда 7 лет тому назад, один, и я заболтал где-то. Я не знал, что, я думал, они все проповедники были вообще-то. Я думал, что, то, что я скажу, что для них это будет норма, воспринимается. Я сказал перед проповедниками некоторыми, что через 5 лет у нас будет церковь 1000 человек. Это я говорю, через 5 лет 1000. А через 5 лет у нас было 5000 вообще-то. Но я им сказал, у нас будет 1000 церковь. Они говорят, попробуй, посмотрим, вот Господь, что он говорит. Мы тут уже трудимся, сколько лет нету, так что он говорит. Ну, возгодовите, хвастаться какой-то, он говорит, что он проповедник. Оказывается, они детские сады там сидят. Ну, просто, то же самое сегодня. Хорошо. Ничего. Не будем говорить, да. Ваши отношения к жизни все определяет. Будьте не просто пессимистом, но нельзя вам быть пессимистом. Будьте не просто оптимистом, но лучше, оптимист нам не хватает. Лучше быть победителем, творящий события. Берите ответственность за все, что с вами происходит. Вы начнете расти выше и подниметесь выше с того момента, когда вы начнете брать ответственность за происходящее вокруг вас на себе, что это я решаю. Я решаю, что произойдет. Это я решаю. Это от меня зависит. Я уже рассказал эту историю, когда мы пришли в милицию, начальник милиции мне вызвал и говорит, мы вас выгоняем. Вы слишком маленький, чтобы меня выгнать. Мы решаем. Я решаю. Конечно, вам не надо вот так говорить всем. Я другой. Но, знаете, это хотя бы внутри себя. Какие мысли у него, таков он. Аминь. Берите ответственность. Доверьтесь Богу. Богу все возможно. Кто еще сомневается в этом? Богу все возможно. Давайте доверимся Ему, что Ему все возможно. Аминь. Филиппийцам 1. Последнее место Писания уже закончим. Филиппийцам 1, 12 стиха. И почему я это учу именно лидерам? На проповеди, воскресенье, четверг, я не проповедую так. Почему? Потому что, масса людей. Но на этой неделе лидерская школа. И я просто думаю, вы, те, которые пришли в эту школу на этой неделе, это именно вы, которые хотят быть лидером в жизни. Вести что-то. Вам нужно это. Почему это нужно для лидеров именно? Потому что какие мысли в сердце лидера, какое отношение лидера к происходящим событиям, подобные же отношения будут у коллектива. Коллектив такой, каков лидер. Это мы всегда думаем, что наоборот. Мы всегда думаем, что, вот я, пастор, я хорош, значит все подчиненные мне, которые не делают то, что я говорю, все плохие. Почему они такие тупые? Нет. Я передаю им. Они просто ловят не то, что я говорю. Не то, что даже я делаю. Они ловят, какой я внутри. Во всем деле. Поэтому у вас должно быть правильное отношение в сердце, разумение, сработано, хорошее в душе. Потому что люди, которые вокруг вас, они будут делать не только то, что вы говорите. Они будут делать не только то, что они видят вас делаете, а какой вы внутри. Это вы не говорите, никто не видно, никому не известно, но по сознанию это переходит, это духовная вещь, короче.
на переходит на них. Какие вы? Внутри. Филиппийцам 1 глава 12 стиха. Дальше, 12 стиха. Я просто хочу показать вам какой-то великолепной реакции, великолепное отношение к жизни, проблемам и неустройствам, которые были у Павла. Это просто потрясающее отношение. Мне так, всякий раз, когда я это читаю, просто меня дает больше силы идти, не сдаваться никогда. 12 стиха. Желаю вам, братья, чтобы вы знали, 12 по 20 стихи. Желаю же, братья, чтобы вы знали, что обстоятельства мои скорее для успеха благовествования послужили. Я хочу вам сказать, что в это место апостол Павел находился в тюрьме за проповедь Евангелия. Он ничего плохого не делал. Он наоборот помогал людям, проповедовал им Евангелие. И вы знаете, его посадили за это дело. И вместо того, чтобы он роптал, чтобы он жаловался на судьбу, на Бога, на все на свете, даже на римлянам, которые его посадили, он не жалуется. Даже на Ирода он не жалуется. Даже на его противников он не жалуется. И он говорит наоборот, и пишет церкви, которые на свободе, и дает им правильное разумение. Что я хочу, чтобы вы спокойно относились к моей заключению в тюрьму, моим узам. Не переживайте. Это они должны были успокаивать его, а наоборот, он теперь их успокаивает. Потрясающее разумение. Потрясающее разумение. То, что беда с ним случилось, не в этом беда, а главная новость, как он с этим реагирует. А те, которые на свободе еще больше переживают больше, чем он, который в тюрьме. И он наоборот успокаивает. И не они в уза, а он в уза. Потрясающее разумение. Что за сила, которая у него есть? Это не сила воли, это не сила какой-то, как вам сказать, что-то Бог пришел, небо, это разумение. Что он понимал, что до него дошло. Его разумение о Христе. Это та сила, которая определила его реакцию правильной. На все происходящее вы можете постоянно иметь правильную реакцию, друзья. Желаю же, братья, чтобы вы знали, что обстоятельства мои скорее для успеха. Видите, как он это видит все. Как успеха благовествования послужили. Так что узы мои во Христе стали известными все претории и всем остальным. Это район такой в Азии. Он говорит, что слушай, все это плюс получается, короче. Наоборот, все люди знали, что меня посадили, и этим самым проповедуется Евангелие, доходит Евангелие до них, что о Христе рассказывается. Потрясающая вещь. Так что узы мои во Христе стали известными все претории и всем остальным. И большинство из братьев в Господе, ободрившись моими узами, через случайно смело, безбоязненно стали проповедовать слово. Видите, как он все это видит? Разве это не класс? Некоторые, правда, из-за зависти и состязательности, другие же и по благоволению проповедуют Христа. Есть некоторые, которые проповедуют, наоборот, они использовали его узы, верующие, не на пользу ему, а чтобы себе что-то зарабатывать. Он говорит, ничего страшного, на это не обращайте внимания. Такие тоже бывают, но давайте будем радоваться. А тех людей, которые поняли это дело правильно. Давайте будем радоваться, то, что те, которые начали проповедовать смело, по-хорошему. Давайте будем радоваться за те, которые распространяют Евангелие Христа Божия. Поэтому я лучше буду в узе, таким образом, чтобы просто Бог прославился. И Царство Божие распространилось Божие. Значит, он
точно живет не ради себя, а ради царства. И пока это работает на царство, ему устраивает. 16 стих. Одни действительно из-за соперничества проповедуют Христа нечисто, полагая прибавить скорби узам моим, а другие из любви, зная, что я поставлен на защиту Евангелия. Ну и что ж, как бы ни проповедовали Христа, притворно ли, искренне ли, этому радуюсь и буду радоваться, ибо знаю, что это послужит мне к спасению по вашей молитве и содействии Духа Иисуса Христа, согласно моему ожиданию и упованию, что я не буду ни в чем посрамлен, но со всей смелостью, как всегда, так и ныне возвеличится Христос в теле моем, то ли через жизнь, то ли через смерть. Даже так. Он знает, что это все к лучшему. Какая это убежденность, какая это разумение. О Боже, дай нам такое разумение Христа и Его пути, и Его планы, чтобы так спокойно реагировать на все происходящие события. Итак, то, что происходит с вами, это не самое главное. Самое главное, как вы на них реагируете. Давайте склоним нашу голову, помолимся Богу и скажем: Господь, помоги мне с моими реакциями, с моими отношениями. Я хочу приобрести правильное сердце, правильные отношения во всей ситуации жизни. Попросите у Бога, чтобы Он помог вам. Все увидеть через Его глаза, все увидеть через Его слова. Правильные реакции, правильные отношения в жизни вообще. И чтобы мысли ваши всегда были соответственны Его Слову. О, Господь, мы благодарим Тебя за сегодняшнее слово. Спасибо, что Ты проговорил нам так мощно сегодня. Помоги нам, чтобы мы были спокойнее в нашей реакции к происходящему. Но чтобы мы, Господь, могли верить Тебе, что все содействует ко благу, призванным Тобою, служащим Тебе и любящим Тебя, Господь. Мы любим Тебя, мы служим Тебе, и мы знаем, что у нас нет трагедии. Все, что произойдет с нами, мы верим, что Ты превращаешь это все во благо Тебе. Слава Тебе, Господь, во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий сказал: